критикуют за слишком длинный формат видео, а кому-то мало, наоборот. Да, кто-то пишет, что ж я только уселась на диване и уже закончилось. А кто-то пишет, а у меня же времени Да, нет. что ж вы по полчаса Ну, болтаете. дорогие друзья, ставьте на паузу, а потом придете дальше посмотрите. Вот такой выход, а что делать? Мы такие болтушки. Здравствуйте, друзья! Здравствуйте, дорогие друзья! Пионы, пионы, пионы! На нашем канале, конечно, больше всего видео про пионы. Их разнообразие, оттенки, формы просто поражают воображение. А сегодня мы вам предлагаем поговорить о белых пионах. И тут, друзья, тоже великое множество и форм, да, и вот, казалось бы, да, белый пион, оттенков великое множество. Форм всяких. Форм, вариаций. Да, вариаций великое множество. Сегодня мы с Анной Борисовной постарались выбрать для вас самые белые, то есть которых не так много. Которых на самом деле мало, большая, подавляющая часть белых махровых пионов с просветом. Кремовым, слоновой кости, розоватым, да, желтоватым. А вот чисто махровых белых на самом деле единицы. Вот, единицы, да. Мы вам постарались в сегодняшнем нашем разговоре выбрать самые белые махровые пионы. И с кого начнем, Анна Борисовна? С кундрита. Айкундрит. На нашем сайте цветокснк.ру артикул у него 102. 102. По названию понятно, что гибридизатор этого сорта кундрит. Это 61 год Это регистрации. один из первых белых цветков, который у нас появился. В принципе, не один из первых, а первый, который появился. И, как ни странно, что он до сих пор у нас в наличии, в обойме. И получается, что когда мы сейчас начали искать чисто белые, оказывается, у нас не так много, и оказывается, что у нас кундрит это жемчужина такая белая. Да, он бесподобен во время цветения. У него вот чем, он не сильно высокого роста, например, сантиметров 70, и у него много-много боковых бутончиков. И я вообще-то не люблю, когда сильно много боковых бутончиков. Но вот у кундрита эти боковые бутончики, это вот то, что как бы доктор прописал. Они, да, очень органично смотрятся, как букет, да? Вот да, и они как-то открываются одновременно, ну, центральные, а потом эти подтягиваются. И получается, когда ты срезаешь себе один стебель, на стебле такой букет. И не надо много срезать, взял. Один-два срезал, у тебя остальные остаются, а тут целый букет белых, белоснежных. И Оля еще унюхала у него. Да, у него бесподобный запах. Бесподобный, просто замечательный. Вот, друзья, у кого есть этот сорт и кто помнит, напишите, пожалуйста, в комментарии запах кундрита. Вот, кто его сейчас точно скажет, запах есть. Так это ж вот он и старый-старый сорт. Да, молочно-цветковый старый, 61-го года 61-го. регистрации. Я думала, он старше, 61-го не так уж и много. много. Но он же мог появиться раньше, а зарегистрировали, например, белый колонел сорт, он известен там с 80 какого-то года, а зарегистрировали только в 2007-м. В серию пошел вообще недавно. Переходим к следующему. У нас есть, мы можем пойти по порядку нашего каталога. Следующая красавица Амалия Олсен. Алма-Ату мы забыли. Алмата. Первый раз у нас цвела Алма-Ата с Кокодуба, да? Да. С Кокодуба. Анатолия Скокодуба, 79-й год. Да, в этом году вот он у нас первый раз цвел так массово. Он чисто белый. Не знаю, как дальше будет, вот будет ли у него розовинка или там какой-то красный мазочек. Но этот раз у нас Алма-Ата чисто белый цветок. Конечно, немножко у него шейка это слабая. И вот когда говоришь, чисто белый и высокий. Да, и вот когда говоришь о махровых белых пионах, она вот всегда приходит на ум. Как-то вот вместе с кондритом ты вспоминаешь сорт. И название удачное, хорошо запоминается. Очень хорошо, да, и подходит ему сильно. И у нас какие там еще? Both of Cream. Both of Cream тоже тот цветок, который у нас давно и который, как бы сказать,
я как-то думала его вывести. Думаю, да, старые, старого года, то все. А потом пошла на огород. А он зацвел такой, как специально, такой пушистый, большущий, так вот немножко вальяжно раскинулся, и такой был красивый куст, что я просто обалдела, думаю, ну вот мой ответ на мои подлые мысли. Да, это мы с Анной Борисовной очень любим раннюю гибридизацию клема. Это клем 63-го года. И вот этот красавчик его, Both of Cream, он назвал его миска со сливками. И, по-моему, очень подходит, Да, ему он такой название? взбитый, да, он взбитый такой, пушистенький и большой. И он не очень плотный и большой. И за счет этого стебли не такие крепкие, но он не полегает так вот, как другие, там, если большой цветок полегает. Этот не полегает. Из-за своего вот это вот не такой плотный он. И когда смотришь издали, не кажется, что он не плотный. Когда уже подойдешь руками попробуешь, что ты видишь, что он не такой плотный. А издали он кажется внушительный, такой бомбовидный и плотный. Этот сорт медалист 81 года. У него есть, он гранд-чемпион общероссийской выставки, общемировой выставки пионов в 1994 году. В общем, не зря он получил медали. Ну да, медали за не дают никогда. Да, да. Вот если смотришь сорт медалист, значит, надо за ним понаблюдать. Действительно, ну, из белых он очень все равно достойный. да, он все равно покажет свои достоинства. Буквально накануне видеоролика мне звонил наш клиент, он занимается срезкой пионов. Вот если мы занимаемся корнями, он занимается срезкой. И вот он мне прям очень долго и во всех красках описал Brother Choke, артикул 222. Он сказал, что это идеальный белый махровый пион для срезки. Сказал, что он опробовал уже десятки сортов, и вот этот пион его удовлетворил всем. И белой шапкой, густо набитой, аккуратно открывающейся, такой вот плотной укладкой лепестков, очень устойчивым цветоносом, он хорош и на кусте, и вот, как мы теперь знаем, в срезке, и сроком цветения он его устраивает. И он говорит, что теперь у него задача посадить себе 1000 кустов этого сорта белого, для того, чтобы он был королем срезки белых пионов нашего региона. Это не только он понял. У нас он пользуется очень большим спросом, это 222 сорт. И мне что нравится, он из таких курчавеньких, не сильно широких лепестков, и они так вот закручиваются. И у нас в этом году был такой же сеянец под названием, с тобой мы ему дали название Персифона. Персифона, он действительно как богиня такой сорт. И вот это они прям одинаковые, только Персифона повыше. Вы сравнивали, как-то мы с вами описывали на поле этот пион, вы сравнивали Brother Choke с, говорите, лепестки как пена. Такая как курчавая пена. Да, она вот, они не сильно большие, не сильно плотные, а такие вот. И они как пена, да, вот, дотрагиваясь, они такие вот, как будто шерстью у животного. Как у барашка, да? Как у барашка, да. Интересный сорт, хороший. И он такой беленький. Бывает у него при этом в бутончике немножко вроде как бывает иногда розовинка. Да? Мы сегодня с Анной Борисовной утром просматривали наши сорта пионов, и вот у них почти у всех при раскрытии бывает розовинка. Бывает бутончик с розовинкой. В зависимости от погоды она бывает то более явная, то вот меньше такая просматриваемая, но вот практически у каждого сорта в бутоне и при раскрытии есть да, просвечивается. Просвечивается или розовинка, но или такой сливочный, но не каждый год. А вот потом раскрывается уже в белый. А вот кундрит у нас вроде бы как это не делал. Вроде бы вот он прям чистокровный белый. Борисовна, а у нас есть еще пион такой, гордыня, линса 55-го года. Я знаю, что вы к ней так вот не так трепетно и душевно относитесь, как к многим другим белым пионам. А вот мы с Юрием Борисовичем в прошлом году снимали гордыню, и
получилось у нас очень интересное видео, очень такое было парадное цветение, она такая гордыня, были белые цветы на темно-зеленой листве, такое вот, знаете, цветовое сочетание белый с темным всегда парадно смотрится, торжественно, Ну как да, теняет. да, как школьная форма. И вот мы когда видео записывали по гордыне, и кто-то нам из наших зрителей тогда говорит, вы прям как школьников снимаете, вот как будто это у вас стоит такая группа школьников. А кто-то часто сравнивает этот сорт линса с лебедями. Вот говорят, вот эти вот тонкие листья, лепестки ну вот на темно-зеленых листьях, вот как лебеди получаются цветы. Она такая просто воздушная аж гордыня, не густо набитая, вот какая-то такая. Ну, он, видишь, медленно входит, мы не даем ему зайти в такой Да, много кому не даем зайти. А есть такие сорта, которые прям уже на второй год показывают все свои достоинства, а этому надо 3 года, потому, как бы сказать, я к нему так, и немножко с таким... Да, да. Но это все еще дело такое. И тем более у нас белых огромное множество. Огромное. И все они такие разные, и все они красивые, в принципе. Я вот смотрела, думаю, какой же больше похвалить. А когда я их в себе папочку набросала и начинаю их смотреть, думаю, ну тут ругать некого. Борисовна, давайте упомянем сорт. Мы его на видео, мы его снимали, но так получалось, что вот в какие-то наши подборки он никогда не попадал. И вот мы его, Джордж Пейтон, пион, артикул 709. Как-то вот он и цвести вроде цветет, и расти у нас растет, а вот в видео никак ни в одну подборку не попадет. А потому не попадает в видео, потому что мы когда снимаем, вот Юрий Борисович к чему подходит, который массово там целый рядочек или полурядочка. А когда у нас его немножко, там кустов 5-6, на целом поле не так его приметишь. Сорт у нас с какого года он так у нас? 38-го года. 38-го года. Еще он прям вот старожила сортов пионов в Европе. Прямо. Это как раз вот тот сорт, который изначально у меня. Почему у нас его так мало постоянно? Потому что его практически ни у кого нет. И если мы выставляем, например, штук 10, но они сразу уходят, и мы, честно говоря, не даем себе ему возможности размножиться в ряды, размножиться. Да? А причина нехватка земли, потому каждому сорту выделяем понемножку. И не можем себе позволить посадить его там 3 ряда. А сорт хороший, достойный. У него большие цветки. Вот старые сорта, они характерны в том, что высоким ростом и цветки немножко так вот вальяжно, куст разваливается. Сейчас взяли курс на вот этот вертикальный куст, а вот это старый немножко куст. Ну, у него большущие цветки с таким немножко кремоватым подсветом, и форма идеальная такая вот у Георгия Пейтона. И боковые бутоны открываются, и он такой, если дать ему это большущий куст, таким облепленный, такими вот, такой полуовал будет, облепленный цветами. Я вообще, Борисовна, вот мы с вами в видеороликах обсуждаем, да, вот развитие, да, пионоводства, да, вот вы говорите, вот раньше были там молочноцветковые пионы с такими вот, они были такие, разваливались, сейчас на вертикальные, сейчас мы с вами знаем, что есть уже оранжевые сорта пионов. Вы представляете, что мы будем с вами описывать тут через 10 лет? Я когда опыляю, я обязательно помолюсь и говорю, Господи, дай самый необычный цветок, что был в полосочку или разноцветные листочки. Ну потихоньку в этом году было у нас 2. Вот. Наверное, будем Ладно, не будем уходить в сторону. Да, а так будем сидеть, описывать с вами голубой пион и говорить, вот видели мы уже десяток голубых сортов, да, этот самый голубой. Борисовна, а сорт Глэдис Ходсон, артикул 711? Вот мы сегодня пошли по нашим корифеям, как бы сказать. Это тоже тот сорт, который у нас есть и будет. Тоже старый сорт. И у него, кстати, даже я учуяла у него запах такой, вот приятный запах, аромат у него. И тоже такой же, вот как Бродхарчук, у него лепестки тоже не сильно крупные, так вот немножко закручены. И цветок
такой достойный, чисто белый становится. Сначала с розовинкой бывает у него розовинка. Ну так вот цветок чисто белый, без красных мазочков. Ну, тоже старый сорт, у него немножко вот эта вот вальяжность такая. А есть, да, это вот старые сорта. Он 61-го года регистрации, и вот у старых сортов у них, да, есть вот это. Так это, может, и хорошо, знаешь Конечно. почему? Потому что сейчас все сорта пошли на вертикалку, а таких сортов, кто захочет, их и нет. А их нет. Зато они чаще всего, вот эти старые молочно-цветковые пионы, они с ароматом. То есть у кого-то он прям такой вау, прям с ног сбивает, у кого-то просто приятный. А гибриды, которые вот сейчас пионам возвращают снова возможность благоухать, но вот как-то несколько десятилетий развития гибридов были сосредоточены на визуале. Вот чтобы он визуально и по ростовым качествам был прям молодец. А запах... Но теперь у нас вот есть те, которые с запахом, мы с тобой наметим, попытаемся их в этом году поопылять, чтобы дать им шанс. Да, чтобы дать им шанс, чтобы вот это несомненное достоинство пиона, запах, да, попробовать перенести по линии родовой. Тот старый запах, конечно, пионовый уже, наверное, не добиться, а вот новые запахи, вот как в этом году у нас парфюмер, такой у него необычный, чудесный запах, но он не старый пионовый запах. Вот. Да. Да, но у него какая-то совсем свой индивидуальный, да? А вот если сеянец просто роза, у него запах розы. Вот. Интересно. Так, пошли, возвращаемся к белым пионам. Moon River, белый. Ой, вообще вот прям... Мы сегодня что-то пошли с тобой прям по таким вот корифеям, которые беспроигрышные. Да. Moon River – это идеальная форма. Лепестки плотненькие, красиво по кругу уложенные. Это, знаешь, как камея. Камея – это такой идеально вырезанный на кости рисунок или там портрет. И вот этот Moon 1331, как раз вот это вот вырезанный белый пион, идеальная роза, как бы сказать, идеальная форма, идеальные лепестки, идеальный куст, не сильно высокий, но средней высоты, но который стоит вертикально, цветков огромное множество, они белоснежные и растут. И растут, да, Всё. и мне очень нравится, что, ну, вот Анна Борисовна у нас как гибридизатор моего этого рвения не поддержит, но мне очень нравится, что у Moon River нет ни тычинок, ни пестиков. Вот он чисто белые лепестки, ничего там не вмешивается. Мне надо. Конечно, вам надо, да. А мне вот нравится, что у него никуда пыльца потом не осыпается, что они вот идеально белые остаются, что потом нет вот желтоватого какого-то на этого просвета от тычинок. Но если были бы тычинки, мы Конечно. могли его детей да, заиметь. но он, видите, вот все, он свой род решил прервать на себе. Ну ничего, есть такие эти самые у нас белые цветки, белые детки есть от неожиданных родителей, так что род белых не прекратится. У нас Moon River, у Юрия Борисовича Инга, дочечка его, приезжала как-то на экскурсию к нам посмотреть на цветение пионов. Она как увидела этот белый сорт, упала там около него, говорит: папа, какое это что-то волшебное. Папа ей говорит: посмотри, вот трифена растет. Какая трифена, папа, посмотри, это что-то невероятное, белое. И по достоинству оценила этот белый чудесный сорт, да? И он же редкий, понимаешь? Он редкий, он и в ландшафт годится, и для срезки годится. И сейчас, пока мы видео записываем, этот сорт закончился у нас на сайте. Да, они вообще вот эти вот, сейчас мы пошли по этим сортам, которые мы не можем толком размножить из-за спроса, такого большого спроса. Поэтому, из-за дорогие редкости. друзья, Да. вот посмотрели сегодня это видео и сделали себе отметочку на поиск белого пиона. Конечно, к нам на сайт надо заходить в начале ноября месяца, когда мы открываем каталог, и тогда есть возможность поймать те белые редкие сорта, да, не только белые, вообще вот те редкие сорта, которые вы хотите. А сейчас вот в конце января... Но эти сорта уже ушли. Уже ушли. Белый травянистый пион совершенной формы. Сорт Moon River, артикул 1331. И
Вернулись мы к нему через пару дней после того, как отсняли видео, потому что мимо пройти невозможно. Это идеальные белые цветы потрясающей формы. Друзья, посмотрите, они с плоской верхушечкой и прям исполинского размера. Сорт Mon River 1331. Я часто, когда мы записываем обильно цветущие белые пионы, употребляю к ним аналогию провожу с белой рекой. И вот Клем в этом сорте, в этом пионе, так и назвал его «Лунная река». В 1972 году был зарегистрирован этот удивительный белый сорт. Мы довольны им каждый год. Вот он прям молодец, молодец. Очень хорошо цветет. У него очень индивидуальные белые цветы. Казалось бы, да, что там белый цвет? Он может быть похож друг на друга, много белых сортов. Но нет, сорт Mon River вы не спутайте ни с одним другим белым пионом. Как раз из-за такой потрясающей формы. Борисовна, у нас еще есть чудесный белый сорт, артикул 1922. Мы пошли по чисто белым, да. Да. Вот у нас идет чисто белый. Мы его не так давно приобрели, ну как сказать, не так давно, лет 10, наверное, как приобрели, да, лет 10. Вот. Ну, он переводится «Серебряные тапочки». Да. Тоже невысокий куст, белый, хорошенький такой. И что мне нравится, у него есть детки от него уже, и такие же белые, такие же классные, как этот сорт. «Серебряные тапочки», название такое вот хорошо подобрано, говорит само за себя. Чудесный сорт. Я помню, что он как-то вот когда... Помните здесь вот, где курочки у нас жили? Там же мы его опылили, да. да. Да, и мы его там опылили, и он там цвел, и я помню, Анна Борисовна, он просто туда прям впечатлил. Мы от него не отходили. Да, это был было... он и 2216 да. росли рядом. Да, это да. две были белых да, бомбы да, таких вот. Да. Вот мы плавно перешли от нас. Silver Slippers к сорту 2216, и прям они тогда вот, я как сейчас помню, эти курочки бегают, два этих белых красавца цветут, прям потрясающее зрелище было. Ну, со временем вот 2216 мне больше поразил. Почему? Потому что своими ростовыми качествами, потом своим невысоким ростом. У него на цветоносе несколько бутонов расцветают, как у кундрит, разом. И это, вся эта рядочек покрывается, как белая дорожка, знаешь. Вот такая вот белая дорожка. Подходишь, абсолютно чисто белая дорожка. И цветки, когда ты даешь ему нарасти, они такие круглые, большие. Аккуратные. Вот мне кажется, аккуратные. у него никогда не бывает плохой формы, да? Вот он всегда очень аккуратненько. А когда растет, вот не все кусты смотрятся хорошо, когда он растет отдельно. Вот сам растет, и есть там группа или что. Он всегда, его достоинство, можно сажать его на чистом таком пространстве. Чтобы на газоне, например, зеленом, темном. Да, вот посередке как-то кружка стоит, вот тут свободно, а тут у нас вот это 2216. Как он называется? White Grace. White Grace. И... Не так вроде бы. Сейчас. Могу соврать. Просто великое множество белых пионов. Да, вообще. великое множество. Я их не выговариваю, поэтому... White Grace это 2218, а это White Wicked. Вот. И он невысокого роста, цветок идеальный, цветы идеальные. Цветок стоит так, как будто вот кружка стоит, и в кружку эту поставили большущий такой свисающий вот так вот этот букет. Чудесный сорт. Это моя любовь навеки, наверное. White Wicker, артикул 2216. А еще немножко на него похож, ну, цветки намного больше и полумахровые. Серединочка видна маленькая. 2218, который ты... White Grace. Твоя, наверное, любимая, потому что ты его сразу назвала. Он, правда, мне очень нравится, очень. Очень. У него, я тоже поражена, у него огромный цветок и такие мелкие лепесточки. И
в середине такое желтое солнышко. Но не всегда он бывает, вот он меняет личину. Бывает вот у него такие мелкие заостренные лепестки, а бывает немножко округлые. А вот когда немножко заостренный, мне больше нравится, он такой какой-то пока, какой-то космический, у него вид такой, какой-то серебристо-жемчужно-бело, не розовый, у него розовинки нет, он белый, с желтой серединкой. Чудесно сейчас. Борисовна, я предлагаю закончить вот этот видеоролик, но о белых пионах мы будем говорить еще много. У нас там много, планы разнообразных. грандиозные. Мы с Анной Борисовной разбили белые пионы на какие-то, попытались Группы, группировать, да. да, но у нас часто один и тот же пион хочет и в одну группу, и в другую подходит, и в третью подходит. Но вот более или менее постараемся за какой-то определенный цикл видеороликов познакомить вас с белыми пионами. Ну и параллельно будем еще говорить. Да, с этим разнообразием огромным, Да, которое они еще представляют. о каких-нибудь других сортах. А вот сегодняшнее видео предлагаю закончить вашим белым сортом «Алмазное сердце». Ох, алмазное сердце. Вот я как раз говорю, что у нас появились белые сеянцы от неожиданных родителей. Примерно у нас был сорт Афродита Кис 145 номер. Сорт ни о чем, как бы так сказать. Мы его вывели. Мы его быстро вывели, быстро получили, быстро вывели, потому что он меня не впечатлил. Мы но его семена... вывели до того, как Анна Борисовна получила цветение его сеянцев. Да. Он у нас пришел на подарок, вот, и я его как-то сразу забраковала, потому что он бледноватый. Ничего сорт, но бледноватый, как-то не по моему характеру. Но он бешено дает семена. И вот это алмазное сердце как раз от него. А я тогда удивилась, от него пошли не то что алмазное сердце, от него пошли масса разноцветных, разнообразных. Вот это вот у него гибкая вот эта вот генетика. Масса разнообразных цветов, оттенков, даже фианит мистик, вот который как кандистрайп вот этими мазками. Чудесный просто родитель. И алмазное сердце у нас, дорогие друзья, чудесный. Белый сорт. У него таким вот конусом, как сердце. Все и поняла. наверху немножко, конечно, красненькая такая мазочек. Мазочек, вот но есть, да? Ну, чудесный. Такое вот алмазное сердце. Я посмотрела на него, он как-то светится на солнце, как алмаз близ. А на нем еще были капельки воды, и он сверкает, как алмаз. И вот это сердце. И это ж родной детеныш. Как же его? Дорогие друзья, в сегодняшнем нашем видео мы обсудили махровые белые пионы, вот такие вот прям вот корифеи нашего сада, да, какие-то современные в конце у нас там пошли сорта. Да, и такие узнаваем, которые мы сразу знаем. Да, вот да. Им не надо даже этикетку. Да, и такой вот, как сказать, самую простую часть задачи мы сегодня выполнили. А впереди у нас белые пионы с розовой серединкой, белые пионы с хохолками и анимоновидной формой. Да, с желтыми. Желтая серединкой, дорогие Да, друзья. С розовым, с таким телесно-кремовым подцветом. Да, потом у нас вот. есть с зеленоватым. Зеленоватым, да. Поэтому работы непочатый край, а вы присоединяйтесь к нашему YouTube-каналу, чтобы не пропустить, и к весеннему цветению пионов в мире вы прям вот будете подготовлены. Да, будет у вас багаж знаний в отношении белых пионов. А если пересмотрите все видео нашего YouTube-канала, то ходячая энциклопедия. Да, полностью будете. Дорогие друзья, мы с Анной Борисовной с вами сегодня прощаемся и ждем вас в гости. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. А комментарии кто будет писать? А я ж там в середине просила. Чего ты сидишь хмурый, мне прям аж настроение портится. Маякую, елки-палки. Аж настроение портится, сидишь хмурый. Действия. Улыбаться надо, а то ты сидишь хмурый и, знаешь, аж... Он не хмурый, он серьезный.